Дети, мальчик так кашлял, это просто ужасно. Вот без перестану целый день. Я говорю, так, 2 гидровитина. Нет, 3 дам. Он разжевал, ему 12 лет, можно. 13 лет все. Родители говорят, может, многое нормально будет все. Это можно говорить с рождения. Он разжевал. Ну, я уже накрыла, они сели покушали. Я говорю, вы слышите, что ребенок тошнит? Все прошло, прекратилось. Он спал до утра, прекрасно спал. И еще целый день я ему 3 раза по 2 дала. И все, он у нас через день пошел в школу. Сама я, в общем, нормализовалось давление. Давление было уже до 200, 240 даже было. Много лет принимали препараты, да? Да, я постоянно, ну, они выбрала я себе не сильные, в общем, это равнотин. Если сильно, понимаете, я терпела, и как бы мне всегда помогал. И сосуд расширяющий. Ну вот, избавилась, теперь уже не принимаю, все хорошо. Что вы принимали давление? Я таблетки, которые выписывала, те еще принимать. Конкретно? Ну, гидровитин. Потому что радиопротектор я выписывала, например, инулин. Нет, нет. Декретин инулин. Да, сразу я инулин выписала. Ну, вот эти вот я пила. Видите, вот я просто хочу уточнить. Смотрите, она не принимала, у нее высокое давление, она не принимала кардиовитин, да? Но она принимала гидровитин и декретин радиопротектор. Это 2 препарата, которые обладают широким спектром действий на все органы системы. И благодаря этим даже 2 препаратам, да, у нее нормализовалось давление. Понимаете, насколько мощные препараты? А если кардиовитин принимать, это вообще будет шикарно. Ну, это появилась энергия. Я утром плохо вставала, нужно было расходиться, болели ноги. Ноги прошли, бегаю хорошо, очень быстро по дому. Вот на этой стороне у меня на суставе, вот прям как шишка такая. Обязательно вечером я какие-то мази или растирание, чтобы спокойно. А теперь я обнаружила, что я вообще она рассосалась, ушла. Вот. Потом ушла холка. О, это проблема многих женщин. Ее нет теперь. Потом вообще тело потянулось, я похудела на 7 килограмм. За 10 дней я похудела на 5. Вот такое начала заниматься. А потом вот еще 2. Но я хочу сказать, что она помолодела. Она, во-первых, на лицо стала, ну, это похудее, немножко как лицо, да, и как скульптура. а чуть-чуть как будто слава, да, и помолодела, похорошела. И еще, значит, наладилось ЖКТ, у меня нет желчного пузыря и какой-то части желудка. Ну, это меня вообще не беспокоит. И потом в правом боку у меня постоянно какая-то боль присутствовала. В правом боку это где? Вот в этом месте постоянно я была боль.